Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом торта Наполеон, але з незвичайним кремом. І дуже сподіваюся, що він вам сподобається. В первую очередь сварю заварную основу. И это те продукты, которые для нее понадобятся. Я говорила, крем необычный. Готовится он не только на молоке, а с добавлением сгущенного. Взяла его жирностью 8,5%. И, как всегда, понадобится крахмал, яйца, ванильный сахар и сливочное масло. Только уже немного позже, когда заварная основа остынет до комнатной температуры. Молоко ставлю на небольшой огонь, пусть нагревается. Соединяю сгущенное молоко, яйца, их чистый вес 120 грамм. Если у вас мелкие, возьмите не 2, а 3. Сюда же просеиваю крахмал, чтобы разбить все эти комочки, иначе они могут так и остаться в креме. И все это хорошо перемешиваю до однородности. Крем получается в меру сладкий. Если любите послаще, вот сейчас добавьте еще грамм 50 сахара, не изменяя все остальные продукты. Молоко до кипения не доводила. Хорошо его нагрейте, как только пойдет активный пар, снимайте с огня. Добавляю тонкой струйкой, перемешиваю. Если посуда позволяет, вливайте все молоко, если нет, достаточно половины. Возвращаю в ковшик и ставлю на огонь. На небольшом огне, меньше среднего. Нагреваю его, постоянно помешивая. И когда крем уже начинает густеть, уменьшайте огонь или снимите с огня. Перемешайте до однородности. Снова возвращайте на огонь и доводите до кипения. Я вот время от времени останавливаюсь, проверяю, начинается кипение или нет. Вот крем начинает дышать, появляются первые бульки. И с этого момента, тоже постоянно помешивая, провариваю около минуты. Крахмал должен завариться. Зачищаю донышко, уголочки ковшика, чтобы нигде ничего не прихватилось и не подгорело. Все, снимаю с огня. Добавляю сюда 1 пакетик ванильного сахара, можно и 2. Хорошо перемешиваю. Сахар в горячем креме полностью растает, а аромат будет сильнее, чем если бы его варили вместе с кремом. Переливаю в миску. Посмотрите, какой крем. Гладкий, однородный, глянцевый. Затягиваю пищевой пленкой в контакт, чтобы сверху не появлялась корочка. И оставляю остывать до комнатной температуры. Вот теперь готовлю тесто. Сегодня замешиваю на маргарине. Взяла сливочный жирностью 72%. Сметана и яйцо должны быть обязательно холодные, из холодильника, а вот масло или маргарин лучше заморозить, тогда тесто получится более слоеным. Маргарин обваливаю в муке, чтобы он не так таял от тепла рук. Засыпаю терку. Время от времени натертый маргарин перемешиваю с мукой, он тогда не так быстро тает и не берется сплошным комочком. Знаю, что в комментариях напишут, зачем дома готовить на маргарине. Конечно, вы можете взять сливочное масло, это ваш выбор. Но маргарин не так быстро тает, как масло. Соответственно, не так расходится в тесте, остается крупинками. А благодаря этим крупинкам тесто получается более слоеное и хрустящее. Теперь все это перетираю в кружку. Это удобно делать скребком. Если нет скребка, возьмите нож. Старайтесь как можно меньше слоеное тесто замешивать руками, чтобы не согреть масло. Делаю углубление. К сметане добавляю яйцо и хорошо перемешиваю. Если готовите на сливочном масле, вот сейчас добавьте щепотку соли. В маргарине соли достаточно, поэтому я не добавляю. И снова скребком замешиваю тесто. Сразу прохожу по краешкам. А потом уже полностью смешиваю сметану с масляно-мучной крошкой. Поднимаю все с донышка. Лучше было бы, конечно, посуду взять пошире. Было бы удобнее. Ну и вот, когда уже вижу, что тесто хорошо комкуется, высыпаю на стол. Здесь собрать тесто будет удобнее. Но оно начинает прилипать к коврику, маслянистое, липкое. Поэтому зачищаю его. Подпыляю мукой, подкатываю тесто в жгутик, уплотняя, и делю на 12 частей. Можно это сделать на глаз или взвешивая.
Теперь все эти кусочки на муке округляю, придаю им такую правильную форму. Не надо из них делать шарики, лишний раз согревать тесто. А вот такие вот пятачки будет достаточно, и они легко раскатаются в круглую лепешку. Миску подпыляю мукой, складываю тесто, сверху одеваю 2 пакета с 2 сторон, они у меня просто небольшие, чтобы тесто не подсыхало, не заветривалось, и ставлю в холодильник минимум на пару часов. Время прошло, тесто застыло, можно раскатывать коржи. Я уже включила духовку на разогрев, температура 200 градусов. Подпыляю стол мукой и раскатываю сразу по всей площади, пока эта лепешка маленькая. А потом от середины к краешкам в разных направлениях. Так корж получается ровный, не идет складками. Проверяйте, чтобы тесто не прилипало к коврику, так оно легче растягивается и раскатывается. Собираю муку по коврику, чтобы лишний раз не подпылять. Ножом делаю надрезы, чтобы не было больших пузырей. Переношу на пергамент. После выпечки вырежу нужным диаметром, а обрезки пойдут на крошку. Потом вот так вот на листик и выпекаю. Как только остается коржу допекаться где-то 2-3 минуты, раскатываю следующий. Не надо заранее, не согревайте их, раскатывайте уже перед тем, как допекается предыдущий. Из холодильника достаю только по одному кусочку, остальные лежат там же. Чтобы тесто не согревалось, масло в нем не таяло, тогда коржи получатся более пузырчатые. Снова накалываю ножом, переношу на пергамент. И мне понадобится 2 пергамента, выпекать на них буду по очереди. На один раскатывать, а с другого снимать. Корж испекся, выпекался он 10 минут. Достаю с помощью подложки, это очень удобно. Температура 200 градусов, 2-й уровень духовки снизу, подогрев вверх-вниз без конвекции. Последующие коржи будут выпекаться быстрее, на 1 или 2 минуты. И вырезаю на отдельном коврике, чтобы не согревать тот, на котором раскатываю тесто. Испекся и следующий корж, и так параллельно раскатываю и выпекаю, пока закончится все тесто. Кстати, выпекался он 8 минут, поэтому следите, чтобы коржи не подгорали. Вырезаю кольцом, его диаметр 20 сантиметров. Вырезать можете и ножом, по форме или по крышке, как вам удобно. Следите, чтобы корж хорошо подпекался не только сверху, но и снизу. Тогда Наполеон будет намного вкуснее. Все коржи испеклись, вот такая получается стопочка. Красивые, слоеные. Можно готовить крем и собирать торт. Заварная основа уже полностью остыла до комнатной температуры. Не надо было с ней носиться в холодное место. За это время она остывает прекрасно и на столе в кухне. Сливочное масло тоже комнатной температуры. Посмотрите, насколько она стала плотнее при остывании. Добавляю масло порциями, можно сразу половину, и перемешиваю. Крем и масло одной температуры, поэтому они хорошо соединятся. Если добавите масло в горячий крем, он станет более жидкий, более текучий, а так он просто получается мягким. Все, полностью масло разошлось. Добавляю следующее. Все сразу. Масло берите хорошее, качественное, вкусное. Тогда и крем получится вкусным. Вот, посмотрите, какой крем. Не плотный, не текучий. Такой вот мягкий, податливый. Теперь самое время приготовить крошку. Я ее сразу немного подавлю руками, а потом скалкой. Вот такая получается крошка. Не надо ее делать более мелкой. Все уже готово. Коржи полностью остыли. Можно собирать торт. На середину подложки наношу немного крема. Приклеиваю к нему бумагу с 3 сторон. Укладываю первый корж. Немного прижимаю, пусть он прилипнет.
Крем набираю, взвешиваем. Получается около 90 грамм. И на первый корж его наносить не очень удобно. Он пузырчатый. Следующий буду укладывать наоборот, донышком вверх. Выравниваю. Слегка прижимаю. Тоже сильно не надо. И так собираю весь торт. Коржи придавливайте и выравнивайте для того, чтобы торт получился ровным. Видите, как удобно намазывать коржи с ровной стороны. Рубленое тесто на сметане получается более песочное, нежное и хрупкое, чем на воде. Поэтому работайте с ним аккуратно, осторожно. Не буду затягивать видео, все знают, как собирается Наполеон. Бока и верх торта тоже смазываются кремом и засыпаются крошкой. Прямо набираю рукой и придавливаю к торту. Лишнюю стряхиваю снова в миску. Сверху насыпаю крошку, разравниваю. И чтобы она была не ровным слоем, а более пышная, посыпаю еще немного. По желанию можно украсить ягодами, фруктами, а можно оставить в классическом варианте. Аккуратно убираю бумагу и ставлю в холодильник, пусть пропитается. Торт простоял в холодильнике 4 часа. В коробке для торта не оставляйте его в открытом виде. За это время он пропитался. Этот рецепт, кстати, для тех, кто любит пропитанные наполеоны. Крем здесь нестабильный, он пропитывает коржи, но они не пропитываются до однородности с кремом, все равно чувствуется в торте. Если хотите, чтобы он был хрустящий, дайте ему постоять 20-30 минут будет достаточно. Пусть смешаются вкусы и ароматы и подавайте к столу. Коржи останутся хрустящими, между ними мягкий крем, и это будет очень вкусно. Крем получается более сливочный, а благодаря сгущенке немного напоминает молочную карамель. Готовьте з удовольствием і приятного вам чаєпітія. Ну, якщо вам подобаються мої рецепти, діліться ними з друзями, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Щиро дякую за вподобайки. А постійним спонсорам мого каналу за підтримку та допомогу. Мені дуже приємно, що ви так цінуєте мій труд. І як завжди, бажаю вам всього найкращого.